Як навчитися прощати образи, очиститися від ненависті, звідки знайти душевні сили, щоб пробачити та покаятись самому. Про це напередодні прощеної неділі ми будемо говорити з відомим психологом Іваном Сурчаком. Пане Іване, доброго ранку. Отже, понеділок розпочинається великий піст, який готує християни власне до свята Пасхи. А ось 2 березня відзначається прощена неділя. Традиційно в цей день прийнято просити пробачення Господа ну власне в близьких людей. Але насправді пробачити це не так легко, як здається. Чому? Що нам заважає пробачати? психологом. Психолог может психолог, знать ответ на это запитание. Uh, да, но ну, на самом деле стоит определиться очень коротко, что такое прощение и что такое месть. Uh, то есть прощение это не винить человека за совершенные ему ранее боль, обиду, так. травмы. А месть это э, желание или самого такое нанесение э, неких тоже травм в ответ этому человеку, который вот, э, сделал что-то в ответ. А порой же люди не выносят план помсты. Вот да, такое есть, но чаще всего только вынашивает этот план и не реализовывает его. Ага. Вот, но на самом деле, конечно, для нас важнее э, это разобраться и соблюсти э, свои мерки, свои границы, свой забор, за который мы не пускаем вот, обидчика. Что вам это Значит, есть или во всяком случае должны у каждого быть некие свои рамки, рамки своей личности, рамки того, в чем человек живет. Это да. можно так представить, знаете, вот как какой-то свой маленький там домик, участок и с огородом. И вокруг вашего вот этого огорода стоит заборчик. И э, одно дело, когда вы готовы отодвинуть этот заборчик, если сосед к вам обращается, так. а другое дело, когда вы не готовы, и сосед перелазит, чтобы воровать ваши овощи. Вот это уже как обида. Будете вы его прощать за это или нет? Какого а вы же можете обращаться? образовать эти люди, которые живут в том огороде, в том обыденечку, близкие, семья. Конечно. Обязательно нужно об этом заявлять. Когда вы чувствуете, что на вашей территории... Э, опять же, образно на вашей территории, так. да, появился э, вот, некий агрессор, который может быть там на работе пьет кто-то из вашей чашки. Вам это не нравится. Но это начальник, и вы себя сдерживаете. Вот. С этим стоит разобраться, в чем ценность того, что вы себя сдерживаете, вот эту вот обиду, вынашиваете ее себе, потому что это ваш начальник. Есть мотив. Да? Я хочу здесь работать, я хочу получать зарплату. Скажите, а кому взагалі потрібно це прощение? Крывнику чи людини? Навряд наврядчик кривник чекає еще его пробачить. Ему, может в взагалі все одно выходит, что сами люди не потребно разная ситуация если допустим муж обидел жену если вот так мы говорим да так. или наоборот жена мужа и на самом деле это произошло или происходит постоянно или произошло ненарочно но для этого человека который обидел тот кого он обидел важен так. То, конечно, он будет э, искать прощения, просить прощения, делать что-то для того, чтобы его, как мы вначале программы сказали, не винили за содеянное. Да? А если мне все равно, то, ну вот плюнул и пошел дальше. Скажи, а че правда, есть та образа, люди на долгий час в себе, она может произвести до захворивания? Она очень часто идет по психосоматике и доходит через тело, да, через болезни тела. вот и может передаться, но ну, на все что угодно и до язвы дойти и до э, лимфоутечек узлов, что угодно, да обязательно это нужно переработать, то есть понять, в чем тебя обидели. Потому что на самом деле может это прозвучить неким откровением, но проработанного человека невозможно обидеть. Ага. Вот насколько это может быть услышано, когда вы готовы к своему внутреннему состоянию и понимаете свою ценность и знаете ее, то вы абсолютно никак не можете быть уязвлены. А обиду. может еще причина в том, что человек может иногда легко выравнивать какие-то свои неудачи, самое, ну, звенувачивающая ну, Конечно, я несчастный, я бедный. Потому что вот не обрагали, да, том, Мне не дают так. расти, мне не дают учиться, мне не дают жениться, мне еще что-то не дают плохие родители. Это тоже причина? И, конечно, это очень удобная причина. Всегда жертва, она вот такая вот роль, всегда несчастная, позвонить, позвонить, позвонить я не могу на работу устроиться, еще что-то происходит. Конечно, жертва это удобно. Почему, говорят, что далеких пробачить набагато простейше, чем близких людей? Ну, ну, это такая, наверное, иллюзия, расстояния того, что я меньше с ними общаюсь. Ну, человек думает, ну и ладно, что-то там сделать, чего я буду поднимать эту историю. Хотя на самом деле все-таки стоит для себя решить, а в чем же была обида. Вот в чем я несовершенен, в чем, что не так, почему я не могу простить, почему у меня нет своей ценности. Понятно. В чем вы можете порадовать? С чего стоит начать, чтобы, ну, начать пробачать, отпускать образы? Может быть, какие-то практические порады? Ну, опять же, не, не, не обязательно надо прощать. Не а всегда я? надо прощать. Если человек совершает какие-то действия, которые вы не в состоянии простить, но э, очень серьезно это может быть, ну вплоть до там, допустим, смерти, э, да, или еще чего-то такие серьезные вещи, то ну не обязательно прощать. Или даже если это вещь А зачем? Так это носят, опять же, мы говорим, это носят те, кто не готов принять себя. Почему чью-то обиду вы считаете своим э, поражением? Вам сказали какие-то слова, вам как-то отнеслись, это его часть а не ваша. Важно это понять. Вот, ваша ценность исключительно. Ваша ценность в вас. Так. И никто ее не может нарушить, кроме вас самих. Это важная часть. И то, что вы знаете о себе, то, что я знаю о себе, это самое главное. Или иначе тогда нам придется подстраиваться под мнение каждого. Вот нам скажут, ты худой, да надо больше есть. А и вот они скажут напишите там на лостку все, что вы, ваши, все ваши образы, и спалите его. Або поставьте себя на место крылья. Да, ну, да, это такая внешняя реальность, если проще это сделать, можно, конечно, сделать. Но на самом деле, это опять же по внешним каким-то признакам. Лучше так. сделать список того, что вас обижает. Соответственно, вы увидите, в чем вы несовершенны. Почему вас это задевает это на самом деле так или нет? Такие вещи часто идут из детства, или от родителей, от воспитания, или в школе, да. Вот вы хорошо хорошим были математиком, но плохо занимались физкультурой. Вот, соответственно, вот эти вот обиды по тому же внешнему виду могут всю жизнь тащиться, и ты будешь думать, что я некрасивый. Хотя на То самом деле тоже это тоже может помочь, ты записывать, Записать, да, да, Обязательно. Это вот есть те границы, от которых мы сегодня ваш заборчик маленький, так. ваш частокол вашего я обязательно их нужно составить, что я считаю в себе ценное и что э, меня задевает. В чем те слова, которые мне говорят окружающие. Разумело. Я очень за эту разговор, надеюсь, что Великий пиц все начнут с чистой души и таки смогут отпустить все образы. Дякую вам и хорошего вам дня. Спасибо.